Всем здравствуйте, ребята! Хочу вам рассказать, как я убрал стук гидрокомпенсаторов. Когда менял старое масло, вылил полностью, и то, что на поддоне остается, шприцом убрал. И вот тут самое главное. Открутил масляный фильтр, вытащил датчик коленвала и начал крутить стартер. Там крутил, остановил, крутил, остановил. Где-то общая минута прошла. Я думаю, ребята, когда я крутил стартер, в это время то, что внутри мусор остался, она выкинула наружу. И открылись канал на гидрокомпенсаторы. И после этого залил вот такое масло ЗИК 10/40 полусинтетика. И вместе с ним купил масляный фильтр, чуть подороже. Там пружинка должна быть внутри. Когда будете покупать, посмотрите, там пружинка видно прямо. И после этого движок работает отлично, как должна работать заводская приора. Сейчас заведу, тоже послушайте. До этого где-то месяц-два катался с этим шумом. И знаете, как она была? Иногда звук исчезала и через час обратно появлялась. А сейчас где-то 10-й день, тут прямо работает отлично. Тоже послушайте. Вот так работает, ребята. Тоже пробуйте. Если поможет, пишите в комментариях. Буду очень рад. Если даже не поможет, тоже пишите. Будем пробовать другие безопасные варианты для движка, не раскрыв. Подписывайтесь обязательно, ставьте класс. До новой встречи, друзья.